конференции вы услышите опыт шагов, традиций, концепций спонсорства приглашенных спикеров. Продолжительность каждой встречи до 2 часов. Наш формат не предусматривает вопросов к спикеру. Меня зовут Виталик, и я алкоголик. Сегодня я служу ведущим нашего собрания. Начнем нашу встречу с нашей молитвы. Боже, дай нам разум и душевный покой принять то, что мы не в силах изменить. Мужество изменить то, что мы можем, и мудрость отличить одно от другого. Аминь. Друзья, несколько коротких объявлений. Мы хотим обратить ваше внимание на то, что мы ведем запись, которая будет доступна на наших ресурсах, в YouTube-канале «Наши голоса» и на страничке нашего проекта МОСТ.ком. Просьба не вести запись и не фотографировать самостоятельно. Напоминаю, что наш формат не предусматривает вопросов к спикеру. Если у вас будут вопросы, их можно написать на почту, на электронную почту, она выложена будет вместе с 7-й традицией. 7-я традиция гласит: каждой группе А следует полностью опираться на собственные силы, отказываясь от помощи извне. Мы просим вас пожертвовать по возможности для обеспечения расходов группы. Ссылка выложена в чате. Есть возможность оплаты из стран СНГ, Америки, Европы и Израиля. Итак, друзья, добро пожаловать. Мы продолжаем нашу конференцию «МОСТ». Сегодня у нас 12-й шаг, вернее, его первая часть 12-го шага. Нести эту весть. Наш приглашенный спикер – это Дженнифер. Добро пожаловать, Дженнифер. Переводит ее Анастасия. Всем добро пожаловать. Пожалуйста. Анастасия, Дженнифер, ваше время. Спасибо. Okay, Jennifer, that was a preamble, and you have been introduced, and the floor is all yours. We got 2 hours. How long? 2 hours. Oh my God. Yes, ma'am. Up to 2 hours, but no okay. Q&A, so it's just you and me. Okay. Sounds good. Well, good morning, and thank you for having me. Доброе утро. Спасибо, что пригласили. I'm not somebody who typically speaks slowly or thinks about what she's saying, so please forgive me, but I had to make notes today so that I could keep up. Знаете, я не вхожу в число тех людей, которые говорят медленно или вообще думают, чего они скажут, так что извините, вот так. И мне пришлось сделать кое-какие записи, так что посмотрим, что получится. So to qualify, I grew up in a family where there wasn't drinking. It wasn't good or bad. They didn't drink. My parents just didn't drink. They were teachers and they went to work and they went to church. Немножко о себе, чтобы вы поняли, что я принадлежу в этом сообществе. Я вообще-то выросла в семье, где не пили. Мои родители не пили, они работали в школе, были учителями, так что они просыпались, шли на работу, приходили домой, засыпали. Не было алкоголя, я не выросла вокруг алкоголя. And so I grew up a good girl, I grew up a church girl, and I even thought that I would be a minister when I grew up. Так что я росла приличная девочка, хорошая девочка, я регулярно посещала церковь и даже думала, что я, возможно, посвящу себя церкви, когда вырасту. But then I had a drink and my plans changed. Но потом я начала пить, и у меня поменялись планы. From the beginning, I was obsessed with drinking and with alcohol. I loved the way that I felt when I drank. У меня с самого начала проявилась одержимость по отношению к алкоголю и распитию спиртных напитков. Мне очень нравилось пить. But being obsessed wasn't a concern. I'm always obsessed. There are things, anytime I find something that I like, I become obsessed with it. Right now, it's the ukulele. Но одержимость на самом деле не представляла для меня никаких беспокойств, потому что я постоянно чем-то одержима. Алкоголь просто был одним из тех вещей, которыми я была одержима. Например, вот на данный момент у меня одержимость по отношению к музыкальному инструменту, он называется юкалеле, такая гавайская маленькая балалайчка. Вот я одержима юкалеле. So, but what I thought would happen would be just like what I think will happen with the ukulele, that one day after thinking about it and shopping and practicing and buying more and all those things, that one day I would wake up and go,
I'll do something else. Но я неверно себе представляла вот такой аспект одержимости. Я-то думала, что с алкоголем у меня получится так же самое, как с юкалеле. То есть мне будет очень нравиться алкоголь, как мне там, допустим, нравится юкалеле. Я буду заниматься, как занималась юкалеле. Я куплю себе тонну юкалеле, я начну учиться на ней играть. А потом я это заброшу, потом мне это надоест, и я переключу свое внимание на что-то другое. Так я думала, у меня будет с алкоголем. But that's not what happened. I didn't outgrow it. I continued to drink like I did when I was in high school or in college, long after that period of my life was over. Но этого не произошло. Я не переросла алкоголь, я не выросла из алкоголя. Я продолжала употреблять алкоголь уже после того, как я закончила среднюю школу, после того, как я закончила колледж, и продолжала его пить в тех же количествах. I'm watching my friends who are getting married, they're having children, they're buying houses, and I'm still looking for the party. Я наблюдала за своими друзьями, я видела, как они женились, выходили замуж, заводили детей, покупали домишки себе, а я все еще искала, где вечеринка, где вечеринка, где веселье. And what I really believed was that if my life would get better, my drinking would change. I believed that if I could get married or have a baby or buy a house or choose a career, that I wouldn't drink the way that I was drinking. И вот во что я искренне верила. Я верила в то, что если в моей жизни произойдут какие-то положительные изменения, то, соответственно, изменится и то, как я употребляю алкоголь. Допустим, если у меня появятся дети, если я выйду замуж, если у меня появится карьера, если я куплю дом и так далее и тому подобное, то, соответственно, и мое употребление алкоголя слегка изменится. I could admit I had one problem, and that was that I drink and I drive and I go to jail. Я готова была признать, что у меня была небольшая проблемка в отношении употребления алкоголя. Я выпивала, потом я садилась за руль, и потом я каким-то образом оказывалась в тюрьме. So I decided that I had a driving problem and I wanted to solve my driving problem, which was pretty easy to solve. I moved next door to my favorite bar. Так что я подумала, что у меня проблема с вождением автомобиля. И я решила, что мне именно эту проблему нужно решить. И я решила эту проблему следующим образом. Я просто переселилась. Мой новый дом находился буквально в 2 шагах от бара. Так я решила проблему того, что я думала, я просто хреновый водитель. But as you know, that didn't solve the problem. Wherever I go, there I am. And without even knowing it, I'm bringing alcoholism with me. Как вы понимаете, это не являлось решением моей проблемы, потому что куда бы я ни пошла, я приводила себя с собой. И вместе со мной туда же приходил мой алкоголизм. So after 10 years of daily drinking and lots of relationships that were a mess, I wound up getting I went to jail a 3rd time for drinking and driving. Так что по истечении 10 лет такого серьезного, ежедневного употребления алкоголя, по прошествии вереницы всяких ужасных, трагических романтических отношений, я оказалась в тюрьме в 3-й раз за езду в нетрезвом состоянии. So I had a moment of clarity sitting in a jail cell, and my moment of clarity was that I finally saw myself for exactly what I was in that moment. И вот, сидя в тюрьме, сидя в тюремной камере, у меня случился такой момент просветления. В этом моменте просветления я увидела себя со стороны, видимо, так, каковой я и являлась на тот момент. Я увидела дела так, как они на самом деле обстояли в этот момент просветления в тюрьме.
I knew that I couldn't stop drinking. And I knew that if they let me out, I would drink again, even though I was in a lot of trouble. And so I asked God for help, and I made a decision to go to Alcoholics Anonymous. Я знала, что я не могу остановиться. Я знала, что я продолжу пить, если меня выпустят, если когда меня выпустят из тюрьмы. Я знала, что мне нужна помощь. Я это осознала в тот момент, и, соответственно, я попросила Бога о помощи, и я дала обещание, что когда меня выпустят из тюрьмы, я пойду в анонимные алкоголики. And then they let me out of jail. And I didn't run straight to Alcoholics Anonymous. I started trying to solve all the problems I had. You know, I tried to fix the trouble instead of going to AA. И когда меня выпустили из тюрьмы, я не побежала вот прямиком в сообщество анонимных алкоголиков. Нет, нет, нет. Я сначала попыталась порешать все мои проблемы. Ну, вы понимаете, о чем я говорю, да? Я-то думала, что мне надо сначала уладить кое-какие дела. I would drive around the AA group. I just wouldn't go in. I would sit in the parking lot and I would practice saying, my name is Jennifer and I'm an alcoholic, but I wouldn't go all the way inside. Я нарезала круги вокруг тех мест, где собирались анонимные алкоголики. Я буквально сидела на парковке возле здания, и я репетировала. Я репетировала, как же я это произнесу. Здравствуйте, меня зовут Дженнифер, и я алкоголик. Но я никогда так и не притащила себя на группу. One night I got to the group at meeting time and I almost had to go inside, but I thought I can't go to AA without an AA book. And so I left the meeting to go find a book. Один раз я уже фактически вошла в двери, когда там начиналось собрание, но потом я подумала, ну как же я пойду на собрание анонимных алкоголиков без книжки анонимных алкоголиков? Мне же сначала надо приобрести книжку, и, соответственно, я села в машину, развернулась и поехала покупать сначала себе книжку. So I went to shop after shop looking for a book. They were too expensive at one store. At another store, they had too much highlighting. They were used books. And so I needed a clean copy so that I could study the book, so that I could go to my meeting. И я пошла по магазинам, там в одном магазине я видела эти книжки на полках, они были слишком дорогие, они были новые, дорогие. В другом магазине это были уже подержанные книги, и в них там было что-то подчеркнуто какими-то разноцветными фломастерами. Это меня тоже не устраивало. Мне нужна была абсолютно новая копия этой книги, чтобы я могла спокойно ее открыть и начать ее изучать, прежде чем я бы могла посетить собрание анонимных алкоголиков. Мне нужно было приобрести книгу, мне нужно было прийти туда подготовленной с этой книгой. So it was while I was reading the book by myself, studying to go to my first AA meeting, that I got drunk again. И вот, когда я таки приобрела свою книгу и начала ее изучать, потому что, мне же нужно было подготовиться к собранию. И, соответственно, я в одиночку села изучать большую книгу. И в этот момент я благополучно напилась. I didn't mean to drink. I just went to a bar to talk to a criminal about the trouble that I was in. Я не собиралась напиваться. Это не входило в мои планы. Я просто пошла в бар, потому что мне нужно было обсудить с одним человеком с криминальным прошлым проблемы, которые у меня были с законом на тот момент. So I'm telling this man of my problems and how my attorney told me I was going to have to be in jail for a year, and I'm not tough. I can't do jail. Я ему рассказывала, что мой адвокат сказал мне, что мне, видимо, придется отсидеть год в тюрьме. А я на самом деле не такая уж и сильная железная женщина. Я не думаю, что я смогу нормально отсидеть год в тюрьме. Это у меня не получится.
And he told me that I couldn't afford to drink the way that I drink. А он мне сказал, что я не могу себе позволить бухать так, как я бухаю. The other thing that happened was that at some point there were drinks in front of me and I drank them. I don't remember that, not because I drank too much, but just because drinking is automatic for me. А еще я помню, что каким-то образом передо мной образовались алкогольные напитки, и я их выпила. Я не помню, как это произошло. Не потому что я была уже тогда пьяна, я не помню. У меня просто действительно не очень четкие воспоминания, как так произошло. Наверное, это уже было доведено до такого автоматизма, что я просто начала пить то, что было у меня передо мной. So the first person to carry the message to me was the criminal in the bar. He told me that I had an opportunity to get some help and to find a new way to live. Так что первый человек, который принес мне весть, был человек с криминальным прошлым из бара. И он мне сказал, что у меня есть возможность получить помощь, которая мне необходима. So that's when I got serious about going to Alcoholics Anonymous. I showed up on a Friday night at a late meeting, and I sat very, very close to the door just in case I needed to run. И тогда я уже очень серьезно подошла к этому вопросу и таки дошла до собрания анонимных алкоголиков. Это собрание проходило пятничным вечером в пятницу. Я туда зашла, я помню, что я выбрала себе местечко рядом с дверью, там рядом с дверью, что, ну, на всякий случай, да, если мне нужно будет отсюда утечь, убежать, то дверь была рядом. But right before the meeting started, someone suggested that I come sit in the circle with the rest of you. And I really believe my recovery began when I moved from the seat I had chosen to the seat that you suggested. Но сразу перед собранием кто-то предложил мне пересесть. Меня пригласили в такой кружок, образованный людьми на этом собрании, и попросили меня пересесть от двери ближе, да, сесть в этот кружок. И я действительно считаю, что мое выздоровление началось именно с этого момента, когда кто-то мне предложил поменять место. Okay. At my first meeting, I was listening for something that would solve my problem, that would save my life, but I didn't understand what they were talking about. И вот на первом собрании я пыталась услышать что-то, уловить что-то, что могло бы мне помочь решить мои проблемы, вот, как-то меня исправить. Но я ничего такого не услышала, я вообще не очень понимала, о чем идет речь. I knew that I had problems. I had legal problems. I had relationship problems. I had money problems. I had loneliness problems. I had car wrecking problems. Я знала, что у меня было много проблем. У меня были проблемы в сфере отношений, денежной сфере, проблемы с законом. И также у меня была проблема очень плохого вождения. Да, у меня были проблемы реально с вождением машины в нетрезвом виде. То есть у меня было много проблем. I could even tell you I drank too much too often. У меня также была проблема с одиночеством. Я также могла бы вам сказать, что я слишком много пью, и я пью слишком часто. But what I thought was that I had a changing my mind problem, that when I drink, I change my mind about how much I'm going to drink. Но я также думала, что у меня на самом деле проблема, состоящая в том, что я просто передумываю. Вот у меня проблема передумывания. Допустим, я решаю, что я не буду сегодня пить, а потом, бум, взяла и передумала. То есть вот я передумываю часто, и это проблема. But during the meeting, someone said, my problem is the more I drink, the thirstier I get, and it begins with the very first drink.
Но на этом первом собрании кто-то сказал, что проблема моя на самом деле заключается в том, что чем больше я пью, тем больше у меня развивается вот эта жажда, которую ничем не утолить. И она начинается с того момента, когда я опрокидываю в себя первую рюмку. And what he told me was that if I would get a sponsor, get a spiritual advisor, if I would work the steps, I could have a relationship with a higher power, and I wouldn't have to take that first drink, so I wouldn't get thirsty. И вот что он мне сказал, что если я возьму себе спонсора, возьму себе духовного наставника, начну работу по шагам, установлю взаимоотношения со своей высшей силой, то мне не придется искать эту первую рюмку и опрокидывать ее в себя. И, соответственно, у меня не разовьется эта жажда, которую ничем не утолить. I believed him because I had been a bar drinker and I saw people have one drink or two and they'd look at their watch and they'd go home. But I couldn't do that. And he explained why. Я ему поверила, потому что я много времени провела за барной стойкой, выпивая. Я пила в барах. У меня был такой барный период. И я видела, как некоторые люди, допустим, выпивали одну рюмку, вторую, потом смотрели на свои наручные часы и шли домой. Я так никогда не могла сделать. Я не могла остановиться. И когда он мне сказал, что я не могу остановиться после первой рюмки, объяснил, почему, я поверила. Это звучало очень правдоподобно. So I believed him. I believed that he understood what was wrong with me and that he had a solution for what was wrong with me. Так что я поверила. Я поверила, что, во-первых, он понимал, что со мной не так, а во-вторых, у него было решение к этой моей неразрешимой проблеме. The people were very kind to me, and after the meeting, they invited me to go to a coffee shop. Люди отнеслись ко мне очень душевно, с большой добротой. И после собрания они пригласили меня пойти в кофейную. I went with them because I thought that's where you filled out the paperwork to join Alcoholics Anonymous. Я пошла за ними, потому что думала, что там мы заполним какие-то анкеты, если какую-то заяву мне нужно было написать, да, прошение, чтобы меня приняли в анонимные алкоголики. Я думала, там мы это и составим. There wasn't any paperwork, but it was AA orientation. I learned about you there. I learned that you laugh at things that aren't funny. И анкету меня никто не попросил заполнить, но мне дали какую-то вводную, краткую вводную о том, чем является АА. Я усвоила несколько интересных вещей. Например, я усвоила, что в АА смеются над какими-то вещами, которые вообще-то нисколько не смешны. You share things you should not share. Вы рассказываете друг другу вещи, которые вам действительно не следовало бы никому рассказывать. And we're not really anonymous because you say Alcoholics Anonymous all the time. И мы не сильно-то анонимные, потому что мы постоянно повторяем анонимные алкоголики, так что мы не очень хорошо шифруемся. But what I saw there were people who weren't drinking, who were kind, and who were having fun. И я также увидела, что это общество людей, которые не пьют, они добрые и счастливые, им весело. And that was so attractive that I went home and I talked to God. I knew he had given up on me, but I tried it anyway. И это для меня было очень привлекательно. И я вернулась домой, и я помолилась Богу. Я знала, что, возможно, он на мне уже поставил крест, но я все равно ему помолилась. So the message that was carried to me was that I wasn't alone. Так что весть, которую мне принесли в самом начале, заключалась в том, что я не одинока. They showed me that they understood. Они показали мне, что они меня понимают.
And before they told me how to recover from alcoholism, they showed me how to recover from alcoholism. И прежде чем начать рассказывать о том, как мне выздоравливать от алкоголизма, они показали на своем собственном примере, как это делается. Now, finding a sponsor was a little more complicated for me. А вот с поисками спонсора было несколько сложнее, ну, по крайней мере, у меня. At my first meeting, a girl told me that the first time she saw her sponsor, she knew. На моем первом собрании какая-то девочка сказала мне, что как только она увидела своего спонсора, она просто знала, что этот человек будет ее спонсором. And so I would sit in meetings and just stare at women, looking at them intently to see if they were my sponsor. Так что я сидела на собраниях и вот так вот очень-очень пристально наблюдала за женщинами. Я пыталась определить для себя, является ли она моим спонсором. That didn't work. So I went back to the coffee shop and I asked questions. How do you find a sponsor? And they said, find someone you can relate to. Но это для меня не сработало. Так что я пошла обратно в кофейню и просто спросила, слушайте, а как мне найти себе спонсора? И мне сказали, найди какого-то человека, с которым у вас есть что-то общее. So the first woman I asked to be my sponsor had 3 days of sobriety. Так что первая женщина, к которой я обратилась за спонсорством, была трезвая 3 дня. She was the only one in the meeting I could relate to. Это был единственный человек на собрании, с которым у меня на тот момент было что-то общее. Those other women were pretty. They had nice cars and homes. Остальные женщины были красотками, у них были красивые автомобили и частные дома. And so I went back and asked again, and someone said, find someone and ask them to teach you how to do what they did. Так что я пошла обратно и задала тот же самый вопрос, как мне найти спонсора. Мне ответили, найди человека, у которого ты могла бы поинтересоваться, слушай, как ты сделала то, что ты сделала? So the first woman that I asked to be my sponsor was a nice lady, because that's the most I thought I could ask of Alcoholics Anonymous, was that maybe one day I would be a nice lady. Так что женщина, которая обратилась за спонсорством после этого, она была очень приятной женщиной. Я думала, что это максимум, что я могу попросить у сообщества анонимных алкоголиков, чтобы я превратилась в такую же приятную женщину, как она. She hadn't worked all the steps, but I didn't know that. And it didn't really matter. I did what she said, and I stayed sober. Она, между прочим, на тот момент не закончила работу по всем шагам, но я-то об этом не знала, и это ничего не значило, потому что я выполняла те рекомендации, которые она мне давала, и оставалась трезвой. She had me be of service. There was a lady at our group we called Janet from another planet, and I took her to meetings. Эта женщина говорила мне, что я должна помогать другим, и там была такая женщина, такая девочка, ее звали Дженет с другой планеты, и вот я ее подвозила на собрание, тут Дженет с другой планеты. Janet wasn't really serious about recovery, but taking her to meetings made me serious about recovery. Дженет на самом деле не сильно серьезно относилась к своему выздоровлению, но поскольку я возила ее на собрание, я начала более ответственно и серьезно относиться к своему выздоровлению. I knew that since I brought her, I needed to show her how to behave. Я знала, что раз уж я ее туда привела, значит, я должна показать ей, как она должна себя вести. For a long time, I tried to fix Janet. I tried to make her well. But what I learned was that Janet didn't have to change for me to be okay. I had to change so that Janet could be okay. На протяжении длительного времени я пыталась переделать Дженет, улучшить Дженет, чтобы она как-то изменила свою манеру поведения и
выздоровела. Но я потом поняла, что для того, чтобы мне быть, чтобы у меня все было хорошо, мне не нужно, чтобы менялась Дженнет, мне нужно, чтобы я поменялась. И если это изменение произойдет во мне, возможно, его заметит также и Дженнет, и, возможно, она тоже поменяется. And that's what the steps were for. So I got a sponsor who worked the steps out of the big book, Alcoholics Anonymous. И вот для этого-то нам и нужны шаги. И так что у меня была спонсор, которая работала по шагам, руководствуясь книгой анонимных алкоголиков. And that's when things really began to change for me. I read the book with a sponsor, and when I came to a step, I took it. И когда я начала читать книгу вместе со спонсором, у меня начали действительно происходить кардинальные изменения. Мы читали книгу вместе, и когда мы доходили до какого-то определенного шага, я этот шаг делала. She asked me, how did I know I was alcoholic and not just crazy? Она спросила меня, откуда ты знаешь, что ты действительно алкоголичка? Может быть, ты просто сумасшедшая? Which hurt my feelings. Я обиделась. But I thought about it, and I thought about going to the bar and watching those people who could drink and decide and leave, and that I couldn't. Но потом я подумала о всех тех людях, которых я встречала в баре, вот о тех людях, которые приходили, выпивали рюмку-другую, потом смотрели на свои часы и решали, что им пора идти. Я понимала, что я не отношусь к этой категории людей. I wrote an inventory, and she showed me how. She would give me pages from her inventory, and I would study them like they were CIA documents. Я написала инвентаризацию, она показала мне, как это делать. Моя спонсор делилась со мной страницами своей инвентаризации, и я их штудировала, я их изучала строчку за строчкой, я их берегла просто как вообще секретные документы ЦРУ. But she told me I could keep them, that I could use her work and copy as I wrote my own inventory. Но она сказала, что я могу оставить эти листочки у себя, что я могу использовать ее работу, когда я буду составлять свою инвентаризацию. Так что я так и сделала. She didn't seem to care that I read her inventory. She wasn't afraid or ashamed. Ее не волновало то, что я прочитаю ее инвентаризацию. А не похоже было, что она как-то волновалась по этому поводу или чего-то боялась. So she didn't just tell me I could be free if I worked these steps. She showed me that I could be free if I worked these steps. Так что она не просто вот взяла и сказала мне, ты можешь быть свободной, если ты будешь работать по шагам. Она показала мне, как работать по шагам, чтобы стать свободной. She also taught me how to make amends, and she told me that I was to do them one right after another, that I would get just enough willingness for making one to make the very next one. Она также указала мне, как возмещать ущерб, как делать девятки. И она сказала мне, что это необходимо делать просто вот подряд. Одно за другое, одно за другое, одно за другое. Она сказала мне, что готовности мне будет дано после одной девятки ровно на следующую девятку. After I finished that working of the steps from the book, I was on fire. I could not wait to sponsor women. И после того, как я завершила свою работу по шагам, по большой книге, я была полна решимости. Я просто не могла дождаться, когда же я пойду помогать другим женщинам. I thought I'd get all these little women who would march in a row and talk about how I saved their life. Я-то думала, что у меня будет такая маленькая армия, такой батальончик женщин, которые будут шагать в строю и в ногу под моим чутким руководством и будут восхвалять, прославлять меня за то, что я спасла им жизнь. That's not what I got at all. Это не то, что я получила. I got women
who sometimes were willing and sometimes weren't. I read the doctor's opinion with hundreds of women. Мне попадались девчонки, которые иногда были готовы, иногда не были, иногда были готовы наполовину. Мнение доктора я, наверное, прочитала вот сотней женщин. And then they disappear. But I stayed. А потом они исчезали, но я оставалась. So that's been the big lesson for me, is that whether they stay or whether they go, I seem to stay when I'm taking somebody through the steps. Так что это послужило мне таким большим, серьезным уроком. Вне зависимости от того, оставались ли они или уходили, я оставалась трезвой. Я оставалась трезвой тогда, когда я предлагала помощь по шагам кому-то еще. The blessing comes from giving, not from what happens after I give. Благословление дается после того, как ты отдаешь. God shows up when one alcoholic is sitting down with another alcoholic reading the book. Бог приходит, когда один алкаш сидит с другим алкашом, читают книжку. And I fell in love with Alcoholics Anonymous more and more each day. I got involved in service. I was sponsoring women. I was chairing meetings. I was having lots and lots of fun. Так что с каждым днем моя любовь к сообществу анонимных алкоголиков все росла и укреплялась. И я была активным членом. Я брала на себя служение, я была спонсором, я проводила группы в качестве ведущего и так далее. There was only one thing missing. I didn't have my husband yet. Но один аспект отсутствовал. У меня все еще не было мужа. But after 14-15 years of sobriety, a man I knew in high school reached out to me on the internet, and we reconnected. Но на 14-15, что ли, году моей трезвости человек, которого я знала еще со школьных времен, как-то меня нашел и предложил встретиться. There was only one problem. He lived in Colorado and I lived in Texas. Но единственное, у нас была проблемка территориальная. Он жил в Колорадо, а я жила в Техасе. So we fell in love long distance, and it was wonderful. Так что у нас родилась любовь на расстоянии. Это было прекрасно. Eventually he moved back home and we got married. В конечном итоге он переехал обратно домой, и мы поженились. And during that time, I got so busy with the blessings of Alcoholics Anonymous, I kind of forgot about Alcoholics Anonymous. И в это время я была настолько увлечена благословениями, которые сыпались мне на голову через анонимных алкоголиков, дарами программы, что я как-то упустила из виду само выздоровление. My sponsor and I had a misunderstanding, and I didn't really talk to her about it. У нас случилось какое-то недопонимание с моей спонсором, и я не посчитала нужным это с ней обсудить. Because my life was good, and I was happy, and I didn't want to cause any problems. Потому что моя жизнь была прекрасна, я была счастлива, я не хотела создавать какие-то дополнительные проблемы. But then my sponsees started acting weird. Но потом мои подспонсорные стали как-то меняться в своем поведении. Их поведение было странным. And I wasn't talking to the person who helps me figure out what's really going on. И я не разговаривала с человеком, который мне до этого помогал в подобного рода вопросах, помогал посмотреть мне, что же там на самом деле происходит. So I didn't go to as many meetings. Так что я перестала посещать то количество собраний, которое я посещала раньше. I would go to conferences or roundups, big meetings where I was speaking.
Я посещала конференции, конвенции, короче, большие такие тусовки, где я выступала в качестве спикера. Это я посещала. Because I'm one of my favorite speakers. Ну, потому что я являюсь одним из своих собственных любимых спикеров. And what would happen is I would talk on Friday nights and it would be funny, but later on someone would talk about sitting down with their sponsees and studying the book. И, короче, с подиума я говорила в пятницу, пятничными вечерами, допустим, там спикерила, и все было классно, и все смеялись, всем было весело, но потом кто-то заводил разговор о том, как они сидят с подспонсорными и читают книгу. And I'd get really uncomfortable because I knew I wasn't doing that. И мне что-то становилось некомфортно, когда они заводили об этом разговор, потому что я-то знала, что я это не делаю. And it would bother me. I would decide, I would say, I'm going to go home and think about that. I'm going to go home and think about having a big book study with these women. Меня это беспокоило. Я говорила, ну хорошо, я приеду домой, я подумаю об этом. Мне нужно это обдумать. Действительно, неплохо было бы собрать группу женщин и поизучать большую книгу. But I wouldn't do it. Но я не делала этого. And so I'd go to the next thing and I'd talk on Friday night, and then someone else would talk about what happens when they sit down with the men or the women that they sponsor and study the literature of Alcoholics Anonymous. Так что опять наступала пятница, опять был вечер, опять я где-то спикерила, и опять после моих выступлений кто-то заводил разговор о том, что происходит, когда они садятся со своими подспонсорными мужчинами или женщинами и изучают книгу. I was still praying, I was still sponsoring, I was still writing daily inventories, but I was miserable in AA. Я все еще продолжала молиться, я продолжала спонсировать людей, я продолжала делать свои регулярные ежедневные инвентаризации, но мне было очень нехорошо. When I'm not connecting Я была with you, несчастлива. when I'm not connecting with you, I'm not connected with God. Потому что если у меня нет связи с вами, у меня исчезает связь с Богом. And so what happened was one of my sponsees got a sponsee and she didn't know what to do with her. Так что получилось так, что одна из моих подспонсорных, к ней обратилась за спонсорством женщина, то есть у нее появилась подспонсорная. И вот моя подспонсорная понятия не имела, что делать с ее подспонсорной. So she would call me and say, what do I do for the first step? And I'd say, it's in the book. Так что она мне звонила и спрашивала, а что мне делать по поводу первого шага? И я отвечала, ну там же написано в книге. And she'd say, what page is it on? Она меня спрашивала, на какой странице? And so I'd type something out and I'd send it to her and tell her what to do with her sponsee. И я ей быстренько напечатала там ответ, отправляла этот ответ, что ей делать со своей подспонсорной. And then she'd get to the second step. And what do you do? And what page is it on? Потом она доходила до второго шага, и те же самые вопросы, что делать на какой-то странице. And by the time she got to the third step, I was angry that she didn't know what to do, that she couldn't remember what we had done. И когда она дошла до третьего шага, меня уже трясло от злобы на эти вопросы. Ну, как она не могла вспомнить, что мы с ней делали, когда мы с ней читали книгу? Почему она должна была задавать мне все эти вопросы? Что случилось с ее памятью? And so I said, you know what? I'm thinking about having a step study as a threat. И я ее припугнула. Я ей сказала, знаешь что? Я подумываю сорганизовать группу по прочтению, по изучению шагов. Я думала, что я ее припугну. And she said, yay, let's do that. And I thought, no, I don't want to do that.
И она мне сказала, давай, захлопала в ладоши. А я-то про себя думаю, не, совсем не давай, совсем не давай. But instead, she went and told other women that I sponsored that we were going to do this. Но она пошла и рассказала всем остальным женщинам, которых я спонсорила, что у нас будет группа по изучению шагов, что мы это сделаем. And so I was stuck. I had to have it, but I didn't think it was going to do anything. Так что мне пришлось, я была вынуждена это сделать. Но я не думала, что это что-то изменит. So we had this meeting on Monday night, and I didn't think they would care. I didn't think anything would happen. And I showed up, and they had new books and new highlighters and new pens. They were so excited. Так что мы договорились, что мы будем встречаться по вечерам в понедельник. И я-то даже не предполагала, что они так серьезно к этому отнесутся. Они пришли на встречу с новыми книжками, с новыми фломастерами, с новыми ручками. Они были настолько рады, что они были настолько вовлечены в этот процесс, я была удивлена. So I began to give a lecture on the first step. And before I got very far, one of the women said, "Aren't we going to pray?" Так что я начала с лекции по первому шагу. И в процессе того, значит, стою я и даю лекцию по первому шагу, и тут женщина задает мне вопрос, а мы разве не помолимся? And so we prayed. And I began to see what happens when they take it seriously. Так что мы помолились, и я начала наблюдать за тем, что происходит, когда женщины серьезно относятся к тому, что мы делаем. These women were starving to death for a real solution, and I hadn't provided them one. Они были настолько голодны, они настолько хотели получить настоящее решение к их проблеме. Я поняла, что они не получали этого от меня. So they took it seriously, and my life changed. Так что они очень серьезно отнеслись к процессу. И в результате в моей жизни произошли изменения. I got a new big book, I got a new sponsor, and I got a new attitude. Я приобрела себе новую большую книгу, нового спонсора и новые отношения. And all our lives changed. Вообще-то все наши жизни изменились. We usually start with about 15 women, and we usually end with 5 or 6. Обычно в нашей группе в начале женщин 15 собирается, и остается, может быть, 5 или 6. But at the end of working the steps, these women have completely changed. Но в конце, когда они уже завершили работу по шагам, эти женщины настолько трансформированы. Because of the steps, because of God, because of AA, we can walk through anything and stay sober. Благодаря шагам, Богу и АА мы можем пройти через что угодно, оставаясь трезвыми. We've had ladies who have miscarried, who have lost their parents through death. We've had one of our sponsees, her house burned down, but we walked through all of that sober. Пока мы работали в этой группе по шагам, у каких-то женщин какие-то женщины пережили действительно серьезное несчастье, выкидыши, потерю родителей, да, родители умерли, потерю дома и всякие другие неприятности. Вот. Но мы смогли остаться вместе, пройти через все это и остаться трезвыми. God has provided everything we need because we stick close to him and perform his work well.
Бог снабдил нас всем необходимым, потому что мы не отдалялись от Него и выполняли Его работу хорошо. When I ask the lady to be my sponsor, first I ask her how you find a sponsor, and she took me to page 18. Когда я спросила у одной женщины, как мне найти спонсора, она указала мне на страницу номер 18 в оригинале. That the man who is making the approach has had the same difficulty, that he obviously knows what he is talking about, that his whole deportment shouts at the new prospect that he is a man with a real answer. Там написано осознание, что у человека, который пытается войти в контакт, были точно такие же трудности, что он четко представляет себе все, о чем говорит, и сама его манера поведения, все это обещает новичку реальные ответы на вопросы. When I'm living in the steps, my whole deportment shouts, I have a real answer. Когда я живу в шагах, вся моя манера поведения просто кричит о том, что у меня есть реальные ответы. Today I live in 10, 11, and 12. Сегодня я живу в 10, 11 и 12 шаге. I write a daily inventory and I share it with these women I sponsor. Я пишу ежедневные инвентаризации и делюсь ими с теми женщинами, которых я спонсирую. An important part of being an example for me is showing my sponsees that I still struggle with money and sex and anger and all the things. Для меня очень важно показать им, что у меня такие же проблемы. Я до сих пор испытываю проблемы в разных сферах. Там, в сфере личной жизни у меня могут быть проблемы с деньгами, с работой, да с чем угодно. Это важно, если я хочу подавать правильный пример своим подспонсорным. But when I take those things to God and when I use them to be of service to others, God takes care of me. Потому что когда я все эти несчастья, все эти неприятности приношу к Богу и позволяю Ему использовать их в каком-то полезном свойстве, то есть на пользу тем людям, которым я пытаюсь помочь, Бог как-то заботится обо мне, и все эти проблемы решаются. In the beginning, I asked a man how he defined his higher power. And he said, I believe there's a God where nothing you can ever do will make him love you any less. В начале своего выздоровления я поинтересовалась у одного мужчины, как он определяет свою высшую силу. Он сказал, что он верит в то, что существует Бог. И вне зависимости от того, как ты поступаешь, он не может тебя любить меньше, чем он тебя любит. And nothing you can ever do will make him love you anymore. И что бы ты ни сделала в своей жизни, он не будет тебя любить больше, чем он любит тебя сейчас. That's the God I found in Alcoholics Anonymous. Я нашла этого Бога в анонимных алкоголиках. But before I met that God, I met you. Но прежде чем я встречалась с таким Богом, я встретила вас. And so the important part of carrying the message is that before we have a God of our own understanding, we have Alcoholics Anonymous, we have the people, we have the kindness, and we have the stories. Так что очень важный аспект несения вести заключается вот в чем. Прежде чем у нас появляется Бог нашего понимания, у нас появляются люди, у нас появляется сообщество, у нас появляется проявление доброты. And so I thank you for letting me share this part of my story with you today. You've helped me stay sober. Так что я хотела бы поблагодарить вас за то, что вы позволили мне сегодня поделиться с вами частью своей истории. Большое вам спасибо. God bless you all. Да благословит вас всех Господь. That's it. Вот все. Thank you, Jennifer. Let me ask them what they wanted to do next. Okay.
Так, спикер закончил. У нас достаточно много эфирного времени, но, насколько я понимаю, формат этой спикерской не предполагает вопросы и ответы. Так что отпускаем спикера. Да. Ну, хорошо. Отпускаем спикера. Okay, Jennifer, we wanted to thank you so very much for your time and your service. It was great. Thank you. You were wonderful. You're wonderful.